Полдень жгучий, и говор вод, и тень дубров, облитые золотом темные листы, и солнце раскаленный шар. Все эти слова про русское лето известных поэтов-классиков. В своем творчестве они передают всю красоту и любовь к родной природе, шум лесов и журчание вод, прелесть летних дней и вечеров, пение птиц и красоту бескрайних лугов и полей. Давайте вспомним стихотворение про лето. Александр Блок. Летний вечер. Последние лучи заката лежат на поле сжатой ржи, дремотой розовой объята трава некошенной межи. Ни ветерка, ни крика птицы, над рощей красный диск луны, и замирает песня жницы среди вечерней тишины. Забудь заботы и печали, мчись без цели на коне, в туман и в луговые дали, навстречу ночи и луне. Евгений Боротынский. Люблю деревню я и лето. Люблю деревню я и лето, и говор вод, и тень дубров, и благовоние цветов, какой душе не мило это. Быть так, прощаю комаров, но признаюсь, пустыни житель, покой пустынный в ней любя. Комар двуногий, гость-мучитель, нет, не прощаю я тебя. Иван Суриков. Ярко солнце светит. Ярко солнце светит, в воздухе тепло, и куда ни взглянешь, все кругом светло. По лугу пестреют яркие цветы, золотом облиты темные листы. Федор Тютчев. Как весел грохот летних бурь. Как весел грохот летних бурь, когда, взметая прах летучий, гроза, нахлынувшая тучей, смутит небесную лазурь. И опрометчиво, безумно, вдруг на дубраву набежит, и вся дубрава задрожит широколиственно и шумно. Как под незримую пятой лесные гнутся исполины, тревожно ропщут их вершины, как совещаясь меж собой, и сквозь внезапную тревогу немолчно слышен птичий свист, и кое-где первый желтый лист, крутясь, слетает на дорогу. Алексей Толстой. Клонит к Лене полдень жгучий. Клонит к Лене полдень жгучий, замер в листьях каждый звук, в розе пышный и пахучий, нежесть спит блестящий жук, а из камня вытекая, однозвучен и гремуч, говорит, не умолкая, и поет на горный ключ. Валерий Брюсов. Летняя гроза. Синие чистые дали между зеленых ветвей, беломолочными стали, ветер играет смелей. Ковар негромкого грома глухо ракочет вдали, все еще веет истома от неостывшей земли. Птицы кричали и смолкли, с каждым мгновением темней. В небо выходит не полк ли сумрачных страшных теней. Вновь громовые угрозы, молнии резкий зигзаг. Небо тяжелые слезы, клонят испуганный маг. Ливень и буря, и где-то солнце мелькнувшего луч. Русское буйное лето, месяцы зноя и туч. Тимофей Белозеров. Летняя песенка. Опять смеется лето в открытое окно, и солнышко, и света полным, полным-полно. Опять трусы и майки лежат на берегу, и нежатся лужайки в ромашковом снегу. Александр Пушкин. Туча. Последняя туча рассеянной бури, одна ты несешься по ясной лазури, одна ты наводишь унылую тень, одна ты печалишь ликующий день. Ты небо недавно кругом облетала, и молния грозно тебя обвивала, и ты издавала таинственный гром, и алчную землю поила дождем. Довольно, сокройся, пора миновалась, земля освежилась, и буря промчалась, и ветер, лаская листочки древес, тебя с успокоенных гонит небес. Сергей Есенин. С добрым утром. Задремали звезды золотые, задрожало зеркало затона, брежет свет на заводи речные и румянит сетку небосклона. Улыбнулись сонные березки,
растрепали шелковые косы, шелестят зеленые сережки и горят серебряные росы. У плетня заросшая крапива обрядилась ярким перламутром и, качаясь, шепчет шаловливо: «С добрым утром!» Саша Черный летом. За селом на полной воле веет ветер самолет. Там картофельное поле все лиловеньким цветет, а за полем, где рябинка, вечно с ветром не в ладу, сквозь дубняк бежит тропинка вниз к студеному пруду. Сквозь кусты мелькнула лодка, рябь и солнце острый блеск. На плоту грохочет четко дробь вальков под гулкий всплеск. Пруд синеет круглой чашкой, ивы клонятся к воде. На плоту лежат рубашки, и мальчишки все в пруде. Солнце брызнуло полоской, тени вьются, словно дым. Эх, разденусь за березкой, руки вытяну и к ним. Лето – это солнечное счастье, хорошее настроение, конец депрессии, красивый загар и бесконечная радость. И, конечно же, время для чтения.